Вообще это не мое, но я так купив. Скажи, запил газу. И... Да, я... Дай сюда. Сейчас да. все будет. И первый вирш как раз по теме. По теме Вірш про хлопця, который любит бухать. Час, давай. У тебя самый лучший парень. Ты вся таешь в его руках. Вы почти идеальная пара, но ты любишь его, он любит бухать. Вместо святого он приносит чекушку. У него нет машины, зато есть похмелье. Забегалки где-то на пушки, на алкоголь, на десерт и на второе и первое. У тебя в животе пляшут бабочки. У него в животе пиво с виски. Хотя вчера он назвал тебя лапочкой до того, как успел напиться. Он вопросами тупыми не парит, он не тащит тебя сразу в кровать. Вы почти идеальная пара, но ты любишь его, а он любит бухать. Давай, давай. Доброе утро, последний давай. герой. Доброе утро, пустая квартира. Твои седактивные, твой алкоголь, беззвучный режим на мобильном. Доброе утро, закрытые двери. Доброе утро, друзья из пластмассы. Ты долго учился им верить, в итоге для них стал балластом. И все, что вокруг декорации шоу Трумена в неделю семь дней, на стенах корявыми пальцами пишешь о сущности дзен. Доброе утро, мир в сером цвете. Комната, кухня, кухня, балкон. 18 минут до рассвета. Доброе утро, последний герой. Мы не увидим море вместе, ни завтра, ни через пару лет. Я не сотьюсь с горя, честно. Просто иногда мне говори, Привет. Пиши мне неровным почерком письма на смятой сигаретной фольге. Пиши их заумными и бессмысленными. Главное, пиши их вообще. Выдели мне хоть чуточку места в своих счастливых воспоминаниях. Я сяду в углу, мне не тесно. Жаль, мы вместе не умерли старыми. Но я был самым счастливым, правда, тобою, без алкоголя пьяным. Только у тебя будут дети и свадьба, а у меня наслег. Pustite karamelo.